Всем привет, всем доброго прекрасного дня. Хочу с вами поделиться, как быстро справиться с любыми простудными проявлениями, симптомами. Как не допустить, чтобы они, и это очень важно, не допустить их проникновения внутрь, чтобы, допустим, если у вас начинаются какие-то только симптомы небольшие, то есть где-то вы начали подкашливать, какая-то легкая температура начинается, допустим, какой-то легкий там нос, или вы просто почувствовали недомогание в теле, вы просто, допустим, перемерзли на улице, пришли домой и чувствуете, что или голова начинает. То есть в самом начале очень важно перехватить это все. То есть важно перехватить на самой начальной стадии. Тогда вы не будете мучиться, не будет у вас там длительных этих проявлений, симптомов всевозможных. И вы быстро выйдете. Я думаю, какой человек не хочет быть здоровым. Так вот, очень хорошо помогает, допустим, если кашель. И копеечные средства, я говорю, мне нравятся очень натуральные средства, понятно. Кто хочет себе садить почки и печень, выделительную систему, зачем? То есть, когда есть натуральные, допустим, средства. Вот один, допустим, кто ленится, и очень эффективное средство от кашля — грудные капли. Они на основе нашатыря и аниса, и солодки, конечно. Солодка — это вещь, можно сказать, номер один от кашля. Вот здесь вот состав можете посмотреть. Здесь очень хорошо, нет сахара, но немного есть. Есть, конечно, спирт. Но его как принимать? 20-30 капель рекомендуется разбавлять немного воды и потихоньку выпивать, чуть-чуть. Мы, бывает, просто его вот потихоньку носишь его в кармане, например, или в сумочке, и просто по чуть-чуть каждое течение дня по чуть-чуть его выпиваешь, и вы увидите, как быстро все проходит. Но оно бывает, что, допустим, один раз на простуду оно сработает, второй раз может не сработать. Есть какое-то, видимо, как привыкание. Допустим, через год оно опять сработает. Стоит это средство по сравнению со множеством, микстур сиропов от кашля, которые, кстати, с сахаром, которые не рекомендуется лучше. Стоит всего вот у нас от 15 до 22 гривен, я смотрела на наших сайтах аптечных, то получается это меньше доллара, меньше доллара, даже где-то чуть ли не половина доллара. Вот, так что это копеечное средство, 25 миллилитров, но вот его хватает на день, на два, допустим, его. И вы увидите, уже будет существенное облегчение. Лечит даже и бронхиты застаревшие, и рекомендуется, кстати, и от пневмонии солодка. Так что вот такое оно довольно и быстрое, и эффективное средство. А это средство, которое не вызывает привыкания, просто корень солодки, самый обычный. То есть он вот в таком виде, то есть 100 грамм продается, и продается оно в пакетиках, что очень удобно. Как чай вы завариваете, только, конечно, подольше заваривать хорошо, поставить на водяную баню, но не обязательно. То есть важно укрыть чем-то теплым, крышечкой накрыть, чтобы он настоялся, допустим, полчаса. То есть в какой-то такой вот посуде, которая не быстро остывает, чтобы все полезное самое вышло. Что делает солодка? Она хорошо очищает нашу лимфосистему, эти все токсины, потому что слизь, которая образуется в дыхательных путях, это, как правило, токсины, которые, допустим, вот вы сравните, если человек питается из магазина, он получает в год 3 килограмма всяких всевозможных добавок, которые из организма очень тяжело выводятся. И вот они выводятся вот именно таким средством, посредством болезней. Когда человек начинает болеть, выходит вот это все, он отхаркивает с насморком, совсем это все выходит. И вот, допустим, какой-то кашель, какие-то вы чувствуете, что вот именно простудные вещи, вы сразу принимаете вот эту солодку. Пить ее можно раза 3 в день. То есть, допустим, ложку вот такой вот солодки вы заварили на стакан на 250 на 300 миллилитров. Выпиваете, конечно, побольше воды. Вот, и вы видите, как, если, допустим, у вас кашель сухой, то он превратит его в продуктивный, хороший. И это все, что вам не надо, начнет выходить. Ну и, конечно, не 1-2 дня пить, а желательно пропить подольше, если симптомы такие посерьезней.
Вот, так что лечит даже пневмонию. Вот рекомендуется у солодки. Цена ее в районе от доллара и выше, до полутора где-то долларов она стоит. Вот у нас она стоит что-то 22-35 гривен. То есть вот такая, ну здесь вот 100 грамм, а в пакетиках там поменьше грамм, конечно. Ну, очень удобно делает этот прием, но эффективно все это. В следующем видео расскажу, все-таки есть питание, которое помогает быстро-быстро выздороветь. Подписывайтесь на канал, и я расскажу в следующем видео, как кушать во время простуды. Это наш личный опыт, потому что много изучаю на эту тему, потому что было много негативного, так скажем, опыта, и были по 1,5 месяца и бронхиты, и все. И сейчас, слава богу, это все уходит. И если даже какие-то есть проявления, то, допустим, это день 3, не больше. Какие-то проявления простудные. Кстати, и год назад мы переболели известными вирусами. Вот, и именно солодку пропили 10 дней, и очень хорошо она справилась именно с мокротой, быстро ее вывела. Понятно, что зимой хорошо принимать витамин D3. Рекомендуют еще цинк, мы тоже пили, витамин С, К2. К2, кстати, находится, не обязательно покупать его, дорогостоящий довольно он. Его можно квашеная капуста, квашеные продукты, огурчики, помидорчики, пожалуйста, квашеные яблоки. Там, кстати, море находится витамина С, так что не обязательно принимать химические витамины, искусственные, скажем так, а именно принимать его в чистом виде, в котором он усваивается гораздо лучше. Убрать, конечно, сладкое, сахаросодержащий, рафинированный сахар, где находится, потому что сахар блокирует поступление всех полезных питательных веществ, поднимает вам уровень инсулина, уровень сахара в крови, что очень нехорошо сказывается на вашем иммунитете. Ну, не то, что понижает, длительнее просто будет выздоровление. Убрать продукты магазинные, пастеризованные, ультрапастеризованные. Это те продукты, где образуется именно слизь. И молочное, конечно, надо есть, но свежее. Найдите порядочных молочников, кто занимается молочной продукцией, кто содержит коровок, которые пасутся на лугах, они стоят в хлеву. И то есть смотрите, чтобы вам было все это нравилось, было все чисто, плотно, аккуратно. И вы увидите, и пить, конечно, это сырое молоко, и творог, там все это. И тогда будет в них очень много витаминов, минералов, всего аминокислот, всего, кстати, много витамина С, витамина D, масло, обязательно масло сливочное. Так что не болейте, быстро выздоравливайте, перехватите все симптомы, потому что знаю, что сейчас очень много знакомых заболевают, у кого-то горло, у кого-то кашель, температура и так далее. И все, конечно, и напуганы люди. Уберите все причины стресса, конечно. Поменьше смотрите новостей, выздоравливайте и верьте, что все будет хорошо. Молитесь Богу, Он мой целитель.